Друзья, это самый легкий и маленький детский питбайк. Он, кстати говоря, электрический, весит порядка 25 килограмм. У данного питбайка 3 регулировки скорости. У него есть вот такая вот защитная клемма для того, чтобы ваш ребенок, если слез с него, то у него выключилось питание. То есть, соответственно, он показывает зарядочку, у него гидравлические тормоза. Кстати говоря, что спереди, что сзади. Они дисковые, он выдерживает вес даже взрослого человека, а самое главное, стоит он совсем недорого. Вот такая вот электрическая новиночка от компании GMC.